Гараж на час. Обнаружили вот такой вот пробитый пыльник верхней шаровой правого рычага. Там в нем вода выливается. То есть и в этой шаровой опоре наблюдается существенный люфт. Не знаю, отразится ли это хорошо, видно ли вам? Вот, и стук есть. Люфт и стук. Это шаровая, это рычаг, в общем-то, требует замены.